Полиция Донецкой области противодействует незаконным вооруженным формированиям. Одно из направлений – это возвращение к нормальной жизни тех людей, которые э, принимали участие в незаконных вооруженных формированиях. Однако они не, не причастны к совершению тяжких, особо тяжких преступлений и могут вернуться к нормальной жизни и проживать на территории Украины. Та информация публикуется на сайте StopTerror, на наших официальных сайтах. Человек может обратиться на горячую линию, сообщить о себе контактные данные. После чего с ним свяжется сотрудник полиции, выяснится обстоятельства его участия в незаконных вооруженных формированиях. Будет проводиться проверка и принято по нему решение. Мне 32 года, вот, я до Украины, гражданин Украины. В 2014 году работал русском. Ну и потом меня уволили за пьянку. Мне друг позвонил и посоветовал. Говорит: пойдем, говорит, будет тебе платить 15 тысяч рублей. У тебя и нет ни опыта. Говорит, Будешь, как бы только охранять там и все расположение этой так называемой части ОМСБ-2. В связи с тем, что не за что было содержать семью, он, как и большинство участников, вступил в подразделение. В последующем прослужил там 4 месяца, понял, что никто его ничем обеспечивать не будет. Увидев ситуацию, которая там происходит в этом подразделении, решил его покинуть. Отношение, во-первых, людское, ну, как бы не людское. Сослужился, вот ко мне, например, да. Я понял, что это как бы не мое. Я на это все посмотрел. Там а, и драки, и вообще, то есть там не военные, там какие-то, не, не пойми, кто они вообще. Набрали весь сброд. Что они там и, и пьют, и и наркотиками балуются. Я понял, что это не мое. Я взял, просто туда ушел. Понимая то, что в любом случае он совершил уголовное правонарушение. Он связался с сотрудниками национальной полиции. Мы по нему провели проверку. Если не выявим еще каких-то обстоятельств, которые не дадут нам возможности освободить уголовную ответственность, по решению суда он будет по, по 6 части 260 статьи освобожден от уголовной ответственности. Да, слышал, что там надо референдум устроить, чтобы жить, отделиться от чего-то, от кого-то, куда-то. Начал дежурить на блокпостах. На период 2014 года он поддерживал эту идею создания какого-то русского мира на территории, на которой он проживал впоследствии вооруженные силы Украины. Освободили он вместе с остальными участниками незаконных вооруженных формирований, отступил сначала на Дебальцево. С блокпоста на Дебальцево тактические учения у нас были, а потом вижу, что не оно, и я на Россию. Разочаровавшись в идее русского мира, не устроившись на территории России, решил вернуться на подконтрольную территорию. Кто его знает, война есть война, расстреляют, могут убить без суда и следствия. А тут уже вроде как бы вот такая программа пошла, и я решил Сдаться. Очень многие из них боятся. Очень сильно развита пропаганда на территории ДНР о том, что здесь людей пытают, людей похищают, убивают. Поэтому многие из них уже были неоднократные случаи, когда там даже доехав до нулевого блокпоста, увидев украинский флаг, они возвращаются назад и не могут перебороть себя. Ну, вот, в принципе, эти два человека не побоялись, вышли ну, в настоящее время находится на территории Украины, находится у своих родственников, не, не подвергаются никаким пыткам. Если человек ничего не совершал, но он будет освобожден от ответственности и будет э, проживать на территории Украины как нормальный гражданин.